Я попрошу вас, пожалуйста, откройте четвертая книга Моисея. Четвертую книгу Моисея. Это книга числа. Откройте книгу чисел. Мы будем читать 14 главу с 1 стиха по 10. Я вижу здесь жену пастора из Борисполя, Ленушку. Как раз это Бог мне побудил сегодня, что то, что я считал в Борисполе, чтобы я что-то подобное считал здесь. Нужно нам тоже это слово. И подняло все общество вопль, и плакал народ во всю ту ночь. И роптали на Моисея и Аарона все сыны Израилевы. И все общество сказало им: «О, если бы мы умерли в земле египетской, или умерли бы в пустыне сей! И для чего Господь ведет нас в землю сию, чтобы мы пали от меча? Жены наши и дети наши достанутся в добычу врагам. Не лучше ли нам возвратиться в Египет?» И сказали друг другу: «Поставим себе начальника и возвратимся в Египет». И пали Моисей и Аарон на лица свои пред всем собранием общества сынов Израилевых. И Иисус, сын Навин, и Халев, сын Иефониин, из сосматривавших землю, разодрали одежды свои и сказали всему обществу сынов Израилевых: «Земля, которую мы проходили для осмотра, очень-очень хороша. Если Господь милостив к нам, то введет нас в землю сию и даст нам ее, эту землю, в которой течет молоко и мед. Только против Господа не восставайте, и не бойтесь народа земли сей, ибо он достанется нам на съедение. Защиты у них не стало, а с нами Господь, и не бойтесь их». И сказала все общество: «Побить их камнями». Но слава Господня явилась в скинии собрания всем сынам Израилевым. Спасибо, сестричка. Мы читали здесь историю о ропоте израильского народа. Книга числа, 14 глава, с 1 стиха по 10. Я проповедую сегодня на теме «Дух Египта». Дух Египта. Здесь мы видели, написано, 1-2 стих, что и подняло все общество Израилеве вопль, и плакал народ во всю ту ночь. Почему же они плакали? 2 и 3 стихи. Поднял вопль и плакал народ израильский, и роптали на Моисея, 2 стих, и Аарона, все сыны Израилевы. И все общество сказало им: «О, если бы мы умерли в земле египетской, или умерли бы в пустыне сей, и для чего Господь ведет нас в землю сию, чтобы мы пали от меча? Жены наши и дети наши достанутся в добычу врагам. Не лучше ли нам возвратиться в Египет?» Проповедую сегодня на тему «Дух Египта». Братья и сестры, мы знаем хорошо историю о израильском народе. Они были в рабстве сколько лет? 400 лет в Египте. Они были в рабстве в Египте долгого времени. Они служили там рабами. Их использовали там как последние рабы. Их использовали до такой степени, что им перестали платить деньги за их труд. Это не хватило, это не удовлетворило жажды одного кровожаждущего фараона, что он не просто использовал их труд бесплатно, он дошел до такого, чтобы даже отбирать у них детей мужского рода. Все их детей мужского рода и убивали. Особенно первенцы. Почему? Потому что они не хотели, чтобы израильский народ прогрессировали.
ele rasprasfanela. We say that Israel davno spradait, Евреи davno spradali. То есть их уничтожали, их эксплуатировали, их, ну, свободный народ стал рабный народ, рабский народ, стал рабом. И Бог, как Он обещал и Моисею, аминь, как Он обещал и даже Аврааму еще, что он выведет его потомков из земли рабского, Бог решил исполнить свое обетование, как Он обещал Иакову, как Он обещал Иосифу. И Бог решил понять Спасителя. Он понял Моисея, чтобы вывести своего народа из Египта. Но мы, конечно, мы помним эту историю, что Египет не хотел выпустить на свободу своего владения. Он не хотел выпустить Израиль на свободу. И для того, чтобы Бог мог явить свою славу, Бог явил 9 казней или сколько? 10 казней над страшной казней над Египтом, чтобы показать, что Он все еще Бог. И, конечно, Бог, написано, вывел израильского народа из Египта с радостными восклицаниями. Когда израильский народ вышел из Египта, написано, она вышла, Израиль вышел, или радостными восклицаниями, с радостью. Представляете себе, они освободились после 400 лет рабства. Или они не просто вышли на свободу, они вышли с богатством Израиля, Египта. Вы помните, прежде чем как они вышли, Бог сказал им: отберите от ваших соседей египетских золото их, серебро их и вообще их богатство. То есть они вышли, им не платили на протяжении десятки лет за их труд, но Бог так сделал, что они все равно получили заработанное чудесным образом. И когда Бог вывел их из Египта, они радовались. И тут, скоро после этой радости, предстояло перед ними большой вызов. Они стали перед Черное море. И вы, конечно, знаете, что там произошло. Что там произошло? Очень интересно. Бог сделал опять чудо. Он потопил все войска египетского в Черное море и освободил и позволил Израилю пройти сушу, землю, но сухую, и пройти свободно. Опять после этого Израиль радовался. Всю главу 15 исход посвящено этой радости. Они радовались, даже пели песни Богу, даже стихотворение они пели, они написали, просто радуясь о славе Божией, о чудесах Божьих. Что же случилось, братья и сестры? Что тут они уже не радуются. Извините, пожалуйста, сделайте микрофон, чтобы не было эхо. Что же случилось здесь? Что здесь они уже не радовались. Здесь написано, израильский народ уже ропщет на Бога. Жалуется на Моисея и на Аарона. И говорили, лучше бы нам оставаться. Вы знаете, где они им лучше оставались, сказали? Египте. Там, где они были вообще рабом, они вообще были никто, они потеряли личность. Что же случилось? И какой урок это может преподать нам сегодня? Братья и сестры, это ужасно, правда? Это не только показывает неблагодарность человеческий сердец, это еще показывает дух зависимости. Часто мы любим больше греха, чем свободу. Но
Что это нас учит сегодня, братья? Для меня и для тебя, которые живем на канале 21 века, это место актуально сегодня, как и для них тогда. Она не меньше актуальная. И у тебя, и у меня, братья, были свой Египет. Мы были в Египте. Что такое Египет? Египет – это не обязательно африканская страна на севере Африки. Это не обязательно географический Египет. Египет – это прообраз мира. Мы все с вами тоже жили в миру. Во владении не у фараона земного, но у фараона, который называется сатана, дьявол. Дьявол держит всякого неверующего, неспасенного человека. Правильно я говорю? Дьявол держит всякого неспасенного. Неспасенного, невозвращенного человека. Дьявол есть князь мира тьмы. Дьявол есть князь этого мира. Он держит всех, кто не спасен. И мы с вами были таковыми когда-то. Мы были в духовном Египте. Кремлином, давайте откроем 6 главу. Не закрывайте числа, мы вернемся туда. Вернемся туда. Кремлинам 6:16. Общеизвестное местописание, которое поможет нам кое-что понять. Кремлинам 6:16. Давайте откроем. Кремлинам 6:16. Здесь написано такие слова. Неужели вы не знаете, что кому вы отдаете себя в рабы для послушания, того вы и рабы, кому повинуетесь, или рабы греха к смерти, или послушание к праведности. Братья и сестры, духовный принцип говорит, кому ты себя отдаешь, тому ты кто? Ты и раб. Или рабы послушание греху, или рабы послушание праведности. Братья и сестры, когда мы с вами жили в миру, я делал то, что я хотел делать. Мы все делали то, что мы хотели делать. Все так живут, все так живут. Я так и живу. Все изменяют свою жену, я тоже изменяю свою жену. Все меня, я просто не я лично, я не был женат в миру. Я просто пример говорю. Все курят, я тоже курю. Все пьют, я тоже пью. Или что-то такое. Все грешат, я грешу. Какой грех? Все нормально, все так живу. Знаете, есть такое, да? Потому что мирской дух, это дух греха. И Библия говорит, кому мы себе отдаем послушанию, тому мы раб. То есть, если, допустим, я говорю, я не курю, я не пью, но у меня другой, чему я себе посвятил, не Богу, не послушание Богу, а чему-то другому. Вот этому вещь, этой вещи я и раб. Вы понимаете меня? Мы все призваны быть рабами кого? Бога, Божьими. Но если кроме Бога мы отдаем себе не Богу в первую очередь послушание, а чему угодно. Некоторые отдают себе послушание, вы знаете чего? Работы. Они получаются рабами чего? Работы. Кто-то рабой семьи, детей, мужа, жены, кого-то, только не Бог. Это значит, это принцип, духовный принцип. Кому человек отдает себе послушание, тому не раб. Хочешь, не хочешь. Ты раб. Я слышал об истории одной женщины. Она даже приходила сюда. Я говорю, что вы хотите, чтобы Бог делал для вас? Она такой депрессия. Что на почве этого она уже 3 раза попала в больницу Павлова. Что же случилось? Она встречалась с мужчиной. Она ей где-то 50 лет. И она не замужем. Она одна живет. Но у нее была
женатого любовника. То есть это женатый человек, но это ее любовник в течение 10 лет. Мы так любим друг друга, они так любят друг друга, мы ради друг друга живем. И что-то случилось. Он нашел себе еще другую любовницу. И бросил ее после 10 лет дружбы. Она впала в такую депрессию, что прибежала в церковь. Она была рабом греха в этом направлении. Она была рабом, может быть, не рабом как такового этой мужчины, но она была рабом этому греху. То есть она, в принципе, это не привязано, это рабство. Это то же самое Египет. Это Египет, то, что было у детей Израилевых. Вы слушаете меня, да? У Израиля, то, что Израиль был в Египте, это то же самое, что здесь. То же самое, что здесь. Любому, чему ты отдаешь себе в послушании, тому ты и раб. Вы слушаете меня? Кому вы отдаете себя? Любому греху. Если ты отдаешь себе послушание, сигарету или водка, ты раб водки. Ты говоришь, не, я только по праздникам, только одна рюмка. Привет. Добро пожаловать в рабство. Кому человек, кроме Бога, отдает себе послушанию, тому он и раб. Мы все должны быть послушанию праведности Бога и быть рабами Божьими. Аминь. Вот, короче, то, что мы говорили об Израиле, это прямая аналогия с нами сегодня. Братья и сестры, я был в рабстве, в грехе. Я был в миру. Я ходил в церковь, но я посещал Бога, но Бог не был во мне. Я посещал церковь, но Бог не был во мне. Я был грешником. Я был в Египте, как многие из нас. Мы все были там. И однажды Бог явил себя мне. Он послал какого-то Моисея. Он послал Иисуса в лице кого-то. Кто рассказал мне об Иисусе. Кто рассказал мне о обетованной земле. О небе. Я поверил в Бога. Я вышел из моего Египта. Мы все вышли из Египта. Большинство из нас, которые здесь сегодня. Мы все вышли из нашего Египта. Но, братья и сестры, то, что ты уже спасен однажды, или ты уже пришел к покаянию и пришел в церковь, это еще не значит, что ты освободился полностью. Слушайте меня. Слушайте дальше. То, что вы ушли из образа жизни, греховного образа жизни, который был раньше. Вы говорите, я уже не пью, я уже не алкоголик, я уже не наркоман, я уже не гуляю, я уже не изменяю. Я нормальный человек, верующий, хожу в церковь. Я уже спасен. Слушайте, это еще не значит, что за вами не загонится, или не гонит дух Египта. Дух Египта будет преследовать вас до всю жизнь. Sabe, в протяжении всей жизни, пока вы не увидите Иисуса Христа лицо к лицу. Поэтому в Библии написано, что мы спасены, спасаемся и будем спасены. Мы не можем позволить себе расслабиться. Что, я уже... Слушайте, какой бы ты ни был духовный, супер. Дух Египта ходом за тобой. Что значит дух Египта? Это значит дух Египта. Мы уже говорили вам, что такое Египет. Это та зависимость, кому мы раньше себя давали послушанию. Это привязанность, это рабство ищет. Очень, чтобы мы опять вернулись в эту зависимость. Очень, чтобы мы опять стали такими грешными. Этот грех ходит следом за нас. Он подает нам разные поводы, разные искушения. Он подстраивает нам, он ставит нам ложку, чтобы нас вернуть обратно в его владение. Скажите мне, пожалуйста, как вы думаете,
раба владелец счастлив ли он отпустить своего раба? Нет, потому что это его деньги, это его пища. Поэтому он, даже если он опустит на какое-то малое время, это дух жадности его, это дух владения его, владельца, оно возвращается к нему. Он может вернуть это, его товар. Он может вернуть его раба, его собственность. То же самое. Братья и сестры, мы с вами когда-то жили в миру. У тебя есть свой Египет, у меня есть мой Египет. И твой Египет, и мой Египет, если мы не знаем, если мы не будем осторожны, если мы не будем обращать внимание, мы не будем заметить, когда нам внутри уже появляется жажда за прошлого Египта. Ну, голод за прошлого Египта. То есть, слушай, наблюдай за собой, наблюдай за твои желания, наблюдай за твое сердце. Дух Египта следует за тобой, чтобы ловить тебя, перехватить тебя с дороги на вечную жизнь. Это то, что случилось, это та реальность, которая наступила в жизни детей Израилевых. Что это, который может быть так сильно, что люди, которые мучили 400 лет, люди, которые знали, что такое рабство, не понаслышке, люди, которые знали, что такое биение, отбирание детей, вау, что может быть так сильно привлекать их обратно, чтобы им захотеть вернуться в Египет? Неужели это отсутствие воды или хлеба в пустыне? Неужели жажда кушать намного сильнее, чем того, что они видели в Египте? Нет, есть дух отступничества, есть дух мира, есть дух Египта, который сильнее порой, чем наши человеческие воли и наши хотения сам по себе. Поэтому мы всегда должны полагаться на Христа. Библия говорит Евреям 12:2, что взирая на автора и совершителя, на начальника и совершителя нашей веры. Слушайте, Иисус, Он есть начаток, Он есть начальник. И только Он совершитель нашей веры. Без Него мы никуда не доберемся. Мы должны всегда полагаться на Него. Не на свои силы, что, какой я был грешник, какой я сейчас праведный, как я такой я свободный, я такой, уже все, вы что, я уже прошлый. Ты никакой не крутой без Иисуса, месье. Робшие израильтяне, потенциальные. Только смотреть вперед. Библия говорит, взирая на начальника и совершителя нашей веры, который ради радости, который предстоит ему, его, претерпел крест. Он видел ту радость, которую Господь приготовил ему. Братья и сестры, мы вышли из Египта, да. Мы вышли из мира грешного, да. Но слушайте, мы еще не дошли до обетованной земли. То есть вы знаете, что не все, кто вышел из Египта в Библии, дошли до обетованной земли. Вы знаете, что не все? Не все, кого Бог освободил из Египта, из детей Израилевых, дошли. Большинство из них, они и оставались, и умерли, и погибли в пустыне. Не могли дойти или видеть землю обетованную. Братья и сестры, у нас тоже с вами есть земля обетованная. Да, Бог нас исцеляет здесь от лукемии, от рака, чудесно. Бог хочет нам помочь здесь. Но это не наша земля обетованная. Богатство, хорошо, Бог может дать тебе богатство, слава Богу, но это не твоя земля обетованная. Есть лучшее богатство, Царство Небесное. Царство Небесное есть наша земля обетованная. Вы слушаете меня?
Царство Небесное. Поэтому ошибка этих детей Израилевых, почему они начали роптать, когда какая-то проблема заключилась, поднималась, это в том, что они забили, что в принципе Бог, который вывел их, имел для них силу. Он уже вводит их в землю обетованную. И если это его цель, это его план, если он еще их не довел туда, значит он доведет. Как через любые препятствия, через любые проблемы. Если он уже сказал, я доведу вас туда, значит хорошо. Пока я не увижу землю обетованную, зачем мне роптать? Это он меня вывел. Это его проблема, чтобы он меня довести. То же самое сегодня, их проблема, они забили, или они перестали размышлять, слушайте внимательно. Идея или на пути Египет, в земле обетованной, из Египта, они забили свое предназначение. Они забили постоянно размышлять о земле обетованной. О земле обетованной, о земле, где течет молоко и мед. Они забили постоянно размышлять об этом. И потому что они забили думать о их предназначении, они потеряли спустили. Человек, который не имеет цель, куда ему идти, он блуждается и не доходит до никуда. Вы слушаете меня? Слушайте, братья и сестры. Я и ты не имеем права на один день перестать искать Бога, пока мы не увидим Его лицо к лицу. Как только что наше внимание, наш взор переставляется или уходит от Христа, от Царства Небесного, наше мышление, наше желание, наше хотение уходит от гордого, мы теряемся здесь в мире суеты. Мир тебя уберет с дороги вечности. Мир поглотит тебя. Суета тебя похоронит здесь, пока ты еще не умер. Если твой взор уйдет от горного, если ты перестанешь размышлять о царстве. Это наша земля обетованная. Это наш дом. Конечный дом. Это небо. Слушай. Практикуй это в себе. Практикуй размышлять о небе. Читай больше о небе в Библии. Из всех притчей, которые Иисус Христос рассказывал своим ученикам, ни одного из них не было без, который бы не говорил о Царстве Небесном. 90% проповеди Иисуса было о Царстве. Он говорит, и другую притчу рассказывал им. Царство Божие подобится. Царство Божие подобное тому. Царство Божие уподобится. Царство Божие уподобится. Он говорил постоянно о Царстве, чтобы взор людей могла бы сосредоточена на горном. Небо наш дом. Небо наше предназначение. Небо вот то место, куда мы идем. Потому что Иисус понимал, если дьяволу удастся наше внимание, наша концентрация, сосредоточенность, только сосредоточен на здесь земное, то нас, один видох хватит, чтобы нас выдунуть с дороги. Поэтому так много людей отпадают от Иисуса. Поэтому так много людей уходят от церкви. Потому что они не имеют предназначения, куда идти. А если ты не знаешь, куда ты идешь, ты придешь никуда. Колоссянам 3 глава. Братья и сестры, дух Египта – это тот дух нечистый, дух прошлого, дух обольщения, дух отступления, который рисует нам и делает все гладко для нас, чтобы мы были поглощены окончательно во всем о земном, не помышляя о горном, о небе. А небо – это наша земля обетования. Это небо, Царство Божие, это там, где течет мед, наш мед и молоко.
Это самое главное, это смысл нашего существования. Это вообще есть единственная причина, почему мы вышли из Египта. Не просто, чтобы получить исцеление, не просто, чтобы хорошо жить, не просто, чтобы стать крутым. Вообще, самая главная причина, почему мы вышли из Египта, это чтобы добираться куда? До земли обетования. Почему Бог нас спас вообще-то? Это фундаментальная причина, чтобы наследовать Царство Небесное. Если Библия говорит, если наша надежда, наша вера лишь здесь, на земле, мы несчастные всех человеков. Небо, пускай это будет всегда звучить вам на сердце. Небо, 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 небо. Царство Небесное — это наша родина. Никогда не позволь дьяволу, никогда не позволь нечистому духу, никогда не позволь миру, никогда не позволь суете убрать твое сердце от стремления в земное обетование, стремления на небо. Колоссянам 3, 1 стиха. Итак, если вы воскресли со Христом, то ищите чего? Земного или гордого? Ищите гордого. Где Христос сидит одесную Бога. О гордом помышляйте, а не о земном. Слушайте, как интересно, да? Оказывается, что Бог призывает нас думать больше не о сале и не о чесноке. А чеснок и о чем они еще говорят там? Лук и мясо и чеснок. Слушай, Бог позаботится об этом. Проблема детей Израилевых начались. Братья и сестры, послушайте, про их проблемы начались, проблема отступничества Европы началась тогда, когда они перестали думать о земле обетованной и начали думать о чесноке, о сале, о мясе и о луке. Когда они начали думать, что нам есть и что кушать, слушай, конечно, я не буду фанатами. Бог, это не обозначает, что никогда не думай, живи на издевание, или как вы говорите, изживение матери, папы, не. Тоже Библия говорит, кто не кушает, кто не работает, не должен кушать. Я не имею в виду, что я уже все монастырь ушел, не то, что вы говорите. Ты живешь нормальную жизнь, но твое стремление, да. Не только о сегодняшнем дне. Твое стремление, то земное, это то, что должно удовлетворить мои потребности на сегодня, на земной жизни. Но хорошо, после этого так что будет? После этого же только что жизнь начинается там. Не на 70 лет, дорогой, и не на 80. А вообще там вообще бесконечно. Представляете себе, это вечность начинается. Ну, вообще настоящий, это старт там, новый. Настоящий, там вообще не прекращается. Поэтому я думаю не только о том, как мне прожить сегодня, но я еще и думаю сегодня о завтрашнем дне. В том-то и дело, поэтому я и думаю о гордом, я думаю о том, где я проведу вечность. Там вечность же еще и будет. К чему мне забиться о сегодняшней 70-летии, которое я буду жить, или 80 лет, когда еще вообще предстоит мне вечность. Мне лучше теперь, кушая сегодня, также подготовиться на то, как мне жить там. Поэтому и говорится, что не просто о земном, но это не выгодно, даже если ты бизнесмен. Слушайте, допустим, бизнесмен, да, который заработал, допустим, сегодня $10 000. Он говорит, есть дураки бизнесмены, они идут в бар и возят девушек и тратят все вместе, и купили машину, и все. Где остальные деньги? Как остальные деньги? Все закончено. Он не умный.
Потому что завтра он будет бедный, опять на улице будет. Но порядочный, разумный, говоришь, ага, у меня 10 тысяч, пока мне не надо купить машину, потому что машина стоит 10 тысяч. Тогда мне надо это инвестировать, надо это вложить на завтра, чтобы я мог иметь больше завтра, и машину и все остальное. То же самое, сегодня мы живем, хорошо, что мы имеем что-то сегодня, если Бог дает, слава Богу. Но, слушайте, это гораздо лучше, это гораздо выгоднее думать о том, что будет не ближайшее завтра, а далеко завтра. Кто-то говорит, зачем мне далеко завтра думать? Вот. Это то, о чем не думали израильтяне, и они оставались в пустыне, и там вообще умерли. Они вообще не увидели это Царство Небесное, не видели землю обетования. Но слушайте, но Библия написана ради нас. Зачем нам повторять их ошибки? Да? Кто-то говорит, о, слушай, вы какие-то верующие фанаты, мне нужно сегодня жить, понимаете? Зачем мне какое-то небо думать? Мне сегодня надо жить. Кто тебя мешает жить-то? Ну, живи, ну. Ну, кто тебе мешает жить? Ну, не понимаешь, что мы говорим? На русском говорим. Мы же не говорим, что не живи. Мы говорим, живи, но помышляя, а завтра, имея завтра в виду. Накопляя тоже на небо. Потому что тебе придется вообще всю жизнь там провести. А то, что ты думаешь, что здесь всю жизнь, это вообще один день. Сравнение с небом. Ну, один день всего лишь. Ну, слушай, вся твоя настоящая жизнь начнется только потом, ну, скоро, вот там. Подумай там, построй себе квартиру там. Когда израильтяне перестали думать о земле обетованной, что случилось, они начали деградироваться. Вы слушаете меня? Они начали деградироваться духовно, они начали отступать. Дух Египта схватил за их хвостом и начал их уже драться назад. Поэтому они уже ропщут. И после ропота уже идет отступление. За отступлением гибель. Либо духовная, либо физическая. Не имеет значения. Гибель одно наступило, второе последует. Но давайте разберем одну деталь с вами. Помните, что когда они вышли только из Египта, они радовались? Точно как и ты и я. Когда мы только что пришли к Богу, о, как нам весело, да? Как интересно, как хорошо, ну я это всю жизнь искал. Да? Когда мы вышли из Египта, конечно, восклицание. Но так нехорошо. Ну почему я это не знал раньше? Ну где Бог? Ну, ходили на каждое служение, но ревностно рассказывали друзьям, родственникам. Ну как? Точно как дети Израилевы. Они вышли в воскресенье. И, конечно, тут же последовали чудеса. Первое чудо возле Черное море. О, какой Бог у нас здоровый, наш Бог всемогущий, царствует. Да, Исход 15. Целая голова, они прославляют Господа там. То же самое, как я и ты. Когда мы приходим к Богу, сначала Бог сначала допускает, есть время благодати. Когда все получается у нас, я еще не успел помолиться, Бог уже дал. Я только об этом думаю, уже получилось. Ну, здорово, ну зачем тогда же миру-то? Ну, все получается. Да, сейчас я еще и грешу. Один брат пришел в церковь таким образом. Он был должником на где-то несколько сотен тысяч долларов. И когда пришел к Богу, он пришел сюда, его уже завезли в подвал, да, вы знаете, да. Его уже завезли в подвал, уже выбили ему почку и печень, уже все, короче, уже израдовали.
Is urodovan. Da, is urodovan Yvon. E Yvon, jena hoje, união de bila chest veki dishi. Na push ve chest. Не могла рожать вообще. Все выкидыши. Потому что горе же, когда мужа вывозят, бьют, и, ну вообще, что эти мафиози, что они творят вообще, только Бог может помиловать. Короче, попали в церковь. И говорит, ну, спасите меня, если Бог может что-то, я верю, я буду верить. Все, хорошо. Мы помолились за него. Знаете, чудо произошло. Бог увез этих людей, эти бандитов, которые звонили, ну, они же звонили, вывозили, заезжали, его били. И тут они исчезают вообще. 6 месяцев их нету. Вместо того, чтобы его, они угрозили его стрелять, ну, убить, вместо чтобы его убили, они себя убили. Бог защитил его. Потому что он пришел покрывательство Божие. Покрывательство Божие. Бог его спас. И он всегда мне говорил одну фразу. Бог меня больше всех любит. После там полгода они сказали, наша большая проблема Бог решил. Мы живем в мире и покое сейчас, но у нас другая проблема. Я говорю, какая? Только тогда мне признались о том, что это, они уже живут 10 лет вместе, и у них нету детей. Потому что у нее выкидыши. В течение года 6. Это большая стратегия, трагедия. В течение 10 лет только Бог знает. Это вообще, ну, трагедия большая. По 5 месяцев, 6 месяцев, 3 месяца, 2 месяца. Они говорят, на почве это вообще уже ничего не держится там. Я говорю, хорошо, давайте помолимся. Мы помолились, она беременна и донесла. И он такой счастливый. Бог меня больше всех любит. Я не знаю. После года в церкви, теперь я хочу начать новый бизнес. Бог меня больше всех любит. Пастор, помолитесь за мой бизнес. Чтобы Бог мне дал новый бизнес. Я говорю, я думал, тебе надо поступать в библейскую школу. Тебе надо больше изучать Бога, больше. А он отел кинуть за бизнес. Хорошо, благословил. Знаете, Бог ему дал бизнес. Он говорит, Бог меня больше всех любит. Он начал зарабатывать. И говорит, Бог меня больше всех любит. А потом он перестал говорить, Бог меня больше всех любит. Больше уже говорит о деньгах и благословении. Так и пропал до сегодняшнего дня. Человек, который Бог, ну, ходит в миру, зарабатывает деньги. Дух Египта. Он перестал думать о горном. Перестал думать о небе. Благодаря иллюзии благополучия сегодняшнего, нынешнего, забила завтрашнее благополучие. Братья и сестры, если честно, вы живете сегодня ради чего? Если честно, мы в принципе все живем сегодня ради завтра. Ради завтрашнего дня. Мы живем ради своих детей завтра, ради того, как у нас состоится и сложится жизнь завтра. Мы все живем ради завтра. Если завтра нет, тогда уже нет смысла жить. Мы живем ради завтра, ради того, что что-то будет лучшая жизнь, что-то получится, дети вырастут, семья состоится, или что-то будет, или выйду замуж, или закончу образование, что-то будет. Мы живем ради завтра. Слушайте, почему мы имеем право жить ради ближайшего, или как ближайшего завтра, как мы это говорим, ближайшего завтра, когда мы, и чтобы не думать о будущем завтра, о далеком завтра. Как это, если мы имеем право думать о будущем своих детей, о будущем своей семьи, о будущем своей жизни, мы живем ради этого завтра, сегодняшнего завтра. Почему тогда мы думаем, кто соблазнил нас, кто попутал нас, чтобы не думать о далеком завтра, который загробная жизнь.
Именно ради, именно об этом мы должны еще и больше думать, чем мы думаем о сегодняшнем дне и завтра. Вы поняли меня? Я расскажу вам еще одна ситуация, почему это произошло, отступление. Почему дух, то есть дух Египта, только двумя способами он может подхватить человека. Либо из-за иллюзий благополучия, то есть не хорошо жить, я хочу лучше жить, все у меня получается, то есть иллюзии сегодняшнего благополучия. Либо из-за этого, или наоборот. Послушайте еще дальше одну историю. Здесь, давайте откроем быстренько. Исход. Как они отступили. Исход 14 глава. Начало их отступления. Я заканчивал. Исход 14 глава. Вы нашли? 10-11 стихи. Вы помните, что было до того? Слушайте. Вы слышали о том, что они уже вышли из Египта с восклицанием, с радостью, так? Но после радости Бог делал чудо для них, все хорошо. Но это первый раз, когда они роптали. Давайте послушаем, что случилось. 10 стих. Фараон приблизился, и сыны Израилевы оглянулись, и вот египтяне идут за ними. И весьма устрашились, и возопили сыны Израилевы к Богу. И сказали Моисею: разве нет гробов в Египте, что ты привел нас умирать в пустыне? Что это ты сделал с нами, выведи нас из Египта, выведши нас из Египта? Я вам расскажу последовательно, который бывает. Братья и сестры, послушайте суть внимательно. Мы выходим из нашего Египта, мы все знаем, Бог сделал чудо для меня, Он спас меня от греха, Он спас меня от безвыходности. Он спас меня, и мы это знаем. Кто знает, когда Бог, кто это знает, кто знает, что Бог, когда Он спасен, что Бог его действительно спас. Все это знаем. Мы знаем, что изменение пришло в нашу жизнь. И после этого идет время благодати. Все легко жить. Еще Бог отвечает на молитву, все получается. Но послушайте, после времени благодати идет пустыня. После выхода из Египта, человек не делает прыжок сразу в землю обетованную. Он проходит через Египет, а через пустыню, чтобы дойти до обетованной земли. Вот. И после этой первой афарии, или как мы говорим, эйфории, то аллилуйя, танцы и хлопаны. После этого, этой радости, посмотрите, что случилось здесь. Они только что радовались. А потом проблема. Приближается фараон. Боже мой, я думал, что я уже освободился от фараона. А оказывается, он еще приближается. Я думал, что уже все мои проблемы сейчас решены будут. Или вообще страны уже решены. Оказывается, что какие-то проблемы еще и давят. Слышите? Проблема, что приводит верующих к роптанию. На то, что я вам сказал сейчас. Верующие не вдруг начинают роптать. А ропот начинается потом, постепенно. После времени благодати мы начинаем осознать, мы начинаем приходить в реальность. Жизнь, реальность. Когда мы должны уже перейти от времени благодати, после покаяния, времени, когда мы должны жить по вере. Ибо написано, верою праведный, верою жить будет. То есть стадия.
когда уже праведники, мы как праведники должны начинать уже жить по принципам веры. Когда мы уже должны начинать применять Слово Божие, чтобы жить по вере. Праведный по вере жить, ну, как это, верой жить будет. То есть время благодати, когда Бог тебя носит на руках, заканчивается, и Бог в это время уже надеется на тебя, чтобы ты начал брать его обетование. Чтобы ты начал иметь, ну, знать, что он имеет для тебя, какие обетования, какие слова его, чтобы ты уже начал опираться на слово, выживать за счет твою веру. Праведный верой жить будет. Вы понимаете меня? И когда этот период благодати заканчивается, и наступает время, когда ты должен жить по вере, очень часто люди теряются верующие. Они думают, что не так же легко, не надо так стремиться, не надо углубляться в слове. Они только живут, они опять продолжают жить вот так, поверхностно. И поэтому, когда они оглядываются назад, опять какая-то проблема. И они думают, я сейчас не успею помолиться, и Бог уже сделал. Помолились, посмотрите, написано, 10 стих. Фараон приблизился, и сыны Израилевы оглянулись, и вот египтяне идут за ними, и весьма устрашились, и возопили сыны Израилевы к Богу. Заметьте себе, что здесь, в 10 стихе, они не начали роптать, они не начали с роптанием, они не роптали сразу. Они сначала возопили к Богу. Но, видите, вначале, когда они возопили к Богу, все Бог сделал вообще автоматически вроде бы. Но тут они возопили к Богу, и египтяне, фараон не исчезли. Не пропал фараон. Слушай, он еще идет. Тяжелее чуть-чуть теперь получать ответ. Вы замечаете это в вашей жизни? Уже тяжелее чуть-чуть получить ответ. Я молился 5 минут всего лишь в прошлый раз, и Бог решил и делал чудо. Сейчас я уже молюсь 10 минут, какой-то никакой ответ не приходит. Что случилось? Я не пойму, что случилось. Где Бог? Слушай, бывает время молчания Бога. Напишите себе это. В Боге есть время молчания. Бог молчит. Когда Бог молчит, это не для того, чтобы тебя убить или губить. Когда Бог молчит, это для того, чтобы тебя привести на высшие уровни веры. Чтобы научить тебя жить по вере. Потому что ты стал праведником. И праведник веру жить будет. Поэтому время молчания Бога, это время, когда Он ждет от тебя, чтобы ты полагался на слово. Сказанное слово, написанное слово Божие, чтобы ты опирался на его уже слово, которое утверждено на небесах. Чтобы ты полагался на его обетование. А какое его обетование? Он сказал, выйдите из Египта, чтобы служить мне, земля обетования. Он уже дал вам слово, что он доведет вас до земли обетования. Доверьтесь ему, что он вас выведет. Он вас избавит от этого страшного египтяна. Он вас избавит от любой пустыни. Просто доверьтесь ему, что он вас доведет до того, куда он сказал. То же самое с нами сегодня. Бог сказал, что он тебя спас из мира, чтобы тебе дать жизнь с избытком, чтобы тебе дать настоящую жизнь, верь Богу. И вот почему нет этой жизни, почему ничего не получается, не важно, я не знаю почему, Бог знает почему, но держись за Богом, все равно полагайся на Него. Это время, когда ты должен полагаться на Слово, когда ты должен жить по вере, когда ты должен верить Ему, что то, что Он сказал, Он сделает. Это не время для ропота. И когда они видели, что молились, взывали Богу, Бог не ответил. Время молчания. Раньше получилось. Я не знаю, почему Бог не отвечает на мою молитву. Я не знаю, вроде бы, я не знаю, молились, я молился, домашняя группа молилась, церковь, даже пастор молился, ничего не произошло. Почему Бог мне не дает мужа, я не знаю, но ничего. Почему мой бизнес, я пришел к Богу, мой бизнес не поднимается, я не знаю, но я не знаю, почему Бог мне не отвечает. Вроде бы вначале что-то делал, а почему-то все глухо стало. Добрый пожаловал в пустыне. Это время, когда тебе надо начинать учиться жить
Povereux. Время эйфории посади, дорогая. Время, когда ребенок ползает, и маленький, как этот, люди все носят ее. Но когда уже ему 18 лет, никто уже его не носит. Ему уже самому надо кое-что делать. Вот эта стадия приходит. Вы слушаете меня? Братья и сестры, и когда эти израильтяне заметили, что молчание, одно молчание, и смотрели поближе, еще приблизились эти египтяне страшные, слушай, Моисей, это что? Сделай что-нибудь, слушай, мы же молились, где твой Бог, избавь нас, Потому что молились, нет ответа, а это реальность Моисея, фараона приближается и становится шире и масштабнее, конечно. Видно, ведь Моисей единственный, они его взяли за шею. Потому что он единственный реальный ответ, который, да, да. Да. Я говорю, Моисей, живи у нас, найди его, где он живет, близко его нет. Тогда мы начинаем уже думать, почему нет это самое. И в это время сомнений дьявол уже тебя начинает бросать мысли. Видишь как? Ты пришел к Богу, ничего нет, ни квартира не появилась, ты молилась 10 лет, слушай, ты молилась за квартиру. Без Бога жила, без квартиры, и с Богом тоже, без него тоже. Какая разница? Тебе это не исцеляется. Se есть свидетельство, рассказывал, что Бог делал от своей болезни, как мучишься, так и мучишься. Какой Бог? Какая разница? Что тебе вообще Бог делал? Он ничего вообще не делал. Забил о том, что он ничего не делал. Минимум он тебя вывел из Египта. Дьявол тебе вообще не напоминает об этом. Он не напоминает вообще о чудеса, которые Бог тебе делал. Он начинает напоминать тебе о чесноке и о сале, который ты там ел. Да, если ему тебе удастся, если ему удастся твое лицо, то есть Библия говорит, что будем зрять на начальника и совершителя нашей веры, а ему удастся тебе чуть-чуть в сторону. Ну, слушай, пока плохо. Оглянулись назад. И ты оглянулся, слушай, мне даже была там лекция. Дьявол, он тебя не напомнит, как ты там мучился. Они на каторге, или как называется. Они на каторге там работали. На каторге. Он тебе об этом не напомнит, как дьявол тебя мучил, как дьявол тебя замучил в миру. Он тебе не напомнит, как тебе плохо по ночам, без Бога. Он тебе не напомнит, как он тебе замучил этими болезнями, этими безвыходностями. Он начинает тебя сейчас напомнить те моменты, которые там были хорошо. Он только такие фразами, такие картинками, когда было приятно. Вот только это тебе сонет. Чтобы ты мог оглянуться еще глубже назад. Там все-таки было хорошо. Ход там, хотя бы у меня было там что кушать. А теперь вообще у меня нет чего, что есть. Слушай, дурак. Я ошибся. Слушай, это самое, но ты, да, у тебя теперь ничего есть, но зато у тебя есть небо, слушай. Ну слушай, нету чеснока, зачем мне чеснок, когда небо идет? Ты говоришь, как это, ты умрешь без чеснока, умру, но поскорее попаду сюда, ну. Тем более, что я и вообще не умру, я буду жить и славить его. Написано, праведный верой жить будет. Написано, я не умру, буду жить и славить его. Зачем мне умереть? Написано, что я не умру,
буду жить и возвещать его славу. Но чего мне искать смерть, да? Тяжело, ну тяжело, он выведет меня. Он же говорит, что он меня ведет куда-то. Ну и полагаюсь на него. Пускай он везет дальше. Я же еще не дошел до земли обетованной. Это есть мой конечный итог, конечный пункт. Вы слушаете, братья, сестры? Или вы уже терялись, где я? Дьявол будет пытаться вам напоминать, что там было хорошо. Увлекая ваше внимание от того, что вы имеете самое главное. Ну, самое, ради чего нужно жить, горное. Вы имеете Царство Небесное, вы имеете надежду на вечную жизнь. Если это есть, даже если ничего уже нету. Даже если уже здоровья нету, если уже вообще денег нету, если ничего уже нету, но если Царство Божие есть, посмотрите от меня все, что вы хотите. Отберет от меня все, но дайте мне Бога. Дайте мне Царство Божие, я буду доволен этим. Мы все должны быть положены сказать это. Но Бог это даже не делает. Он не отбирает от нас все. Он не отбирает от нас все. Он дает нам Царство Божие и дает нам и чеснок, и даже мало нас, небо сваливает для нас. Он даже дает нам здесь за что жить. Даже здесь он нас не забивает, он даже исцеляет наши недуги здесь, без этих ножей, без этих самых. Эти ножей, врачей, эти всего, без этих все мучения, которые в миру было заспутствовало. Он, представляете, он не только дает нам Царство Небесное, он еще помогает нам иметь смысленную жизнь здесь. И жизнь здесь с избытком. Слушай, чем оплатить такого Бога? Такому Богу? Чем отблагодарить такого Бога? Это сказка жизнь с Богом. Слушай, это потрясающе, это чудесно. Но я не одинокий, я живу с Богом. Мне хорошо с Ним. Я имею крышу, понимаешь? Я имею куда идти, когда плохо. Я имею, он мое убежище, он мой защитник, он моя опора, он мой помощник, он мой заступник, он все для меня, слушай. Я могу идти к нему любое время. А это уже просто издержки, небесные издержки. Но самое главное это небо. А что он дает здоровье, машину, квартиру, это издержки, которые нам нужны здесь. Но он не забывает даже об издержках. Он не забывает даже о мелочах жизни. Он не забывает даже об этих вещах, которые мы не думаем, мы не задумаем сами. И что он об этих не забывает. Слушай, победи дух Египта в твоей жизни. Египет не должен тебя взять. Ты не должен вернуться в Египет. Не вернись в Египет. Не вернись в рабство. Не вернись в рабство. Не вернись в Египет. Что такое Египет? Это то, кому мы раньше служили. Тем грехам, тем походам, кому мы раньше служили, отдавали себя, которые сегодня стараются нас завладеть опять и ставить нас в рабстве. Твой Египет не должен вернуться в твою жизнь. Ты оставил Египет навсегда, я оставил Египет навсегда, я попрощался с фараоном. Библия говорит, тот фараон, который вы сегодня видите, вы больше не увидите. Я ощущу, что тоже это сказал. Фараон, который я сегодня, который увижу, или который я видел вчера, я больше их не увижу. Египет, откуда я ушел вчера, я больше не вернулся туда. Именем Иисуса, я не увижу моего фараона больше. Я не увижу свой Египет больше. Я оторвался, я иду на небо. Я иду вперед, я иду на родину, я иду в землю обетования. Именем Иисуса, мир меня не возьмет. Египет меня не возьмет. Именем Иисуса, фараон меня не догонит.